Сон прошел, лезвие, настало время печали. Время сбросить кольца и платья на пире кровавом. Во славу доброй памяти сестер наших будем бить бокалы. О, лезвие, время войны настало, покупать травматику у мужичков коренастых и в чехол от макбука прятать лезвие, шило и двигаться, стиснув зубы через ряды фашни темной. О, лезвие, это время лежит, как в гробу прижатый, как у жертвы рассечен его череп, и кровь заливает лицо, взгляд равнодушный. Чувствуешь, как бьется сердце, приложив руку к груди моей, как эта ночь на нас давит. Настало время вываливаться пьяными на Тверскую, на проспект Мира и обниматься. Такое время, что любовь и политика одно и то же, а полиция и ненависть — это что-то другое, где открытые лекции сменяются уроками уличной борьбы, где дыхание на морозе превращается в воображаемые свободные университеты, и на коленях стоит олимпийский мишка, а рядом с ним на коленях стоит ребенок. Вижу, лезвие, в руке твоей бритву, волосы спутались, взгляд безумен. Остановись тогда, выживет наше сердце, глядя в глаза родителям, сквозь пощечины пересекая двор, пробегая мерцанием сквозь кордоны, оставляя граффити и стихи, лезвие, встань. Настало время спеть веселую песню, сплевывая кровь и зубную крошку, закрывая руками лицо, раздирая асфальт, пока наши братья, наши друзья, наши родители встали в круг и кричат: «Хоп, хоп!» Я не знаю, какие нужно прочесть книги, какой политической борьбой здесь нужно заняться, когда вокруг все не мертвые, не живые, по сговору в небытие устанавливают один порядок, когда водят по губам обоссанным членам за грудой досок на школьном дворе: «Сейчас мы тебя переучим». Этой ночью, ни живой, ни мертвой, когда не знаешь языка другого, вставай, лезвие, хватит, вставай с колен. Вставай, любимая, даже если на смерть идет дело, и этот пир страшный и стрёмный, эти мясные яства, эти черви на головах черной хунты, эти выкрики, удары, митинги, всхлипы, все сгинет в пропасть.